12 июня 2022 года зрители, наблюдавшие онлайн-трансляцию съемки Земли из космоса, были удивлены появлением загадочного объекта. Взгляните. Он вначале появляется над верхними слоями атмосферы, затем исчезает, чтобы снова появиться. Теперь можно различить, что он вытянут по одной из осей, и на его поверхности будто бы есть ребра. Может, это какие-то технические устройства, похожие на антенны? А вот еще один похожий дискообразный объект на орбите Земли, замеченный на фотографиях с телескопов. Но что это за яркий ореол вокруг него, словно он окружен каким-то полем? Специалисты выдвигали множество версий, но чаще всего звучали слова «зонд», «радар» и «чувствительный контур». 31 мая 2019 года. Шаттл «Атлантис» выполняет установку дополнительных модулей на МКС, а затем отправляется в обратный путь с целью посадки на Землю. Посмотрите, шаттл входит в верхние слои атмосферы, и рядом с ним появляются 3 светящихся объекта, которые состоят из яркой сердцевины и тонких отростков щупалец. Камера зафиксировала эти движения, несмотря на то, что объекты двигались на очень высокой скорости. И таких загадочных аномалий очень много. Неопознанные объекты на орбите Земли фиксируются не только камерами космических станций и астрономами-любителями. НЛО видно на фотографиях ведущих обсерваторий, а астронавты упоминают, что иногда испытывают давящее ощущение чужого присутствия. Сегодня ученые выдвинули шокирующую гипотезу. Земля окружена инопланетными объектами. Чем вызвано такое пристальное внимание и какую угрозу несет человечеству вторжение пришельцев из космоса? Но если неопознанные объекты в самом деле являются зондами или радарами, что они улавливают? Исследователи считают, что предметом их интереса могут быть звуковые аномалии земного шара. Их слышат и записывают жители разных стран. Например, в январе 2019 года в Малайзии был записан вот этот гудящий звук, будто ветер дует в трубы исполинских размеров. Затем в марте жители Словакии услышали невероятно странные звуки прямо с неба. Вот этот гудящий звук, будто ветер дует в трубы исполинских размеров. Затем в марте жители Словакии услышали невероятно странные звуки прямо с неба. Очевидцы говорят, что испытывали не только удивление, но и страх. Неужели сбывается пророчество святого Иоанна Богослова? Ведь он говорил о предвестнике апокалипсиса, ангеле, вострубившем в трубу, после чего на города должны были сойти град и огонь. Но записи странных звуков попадали в сеть и в 2017 году, и в 2014, и в 2010. Можно найти ролики и за 2005 год. И до сих пор ничего особенного не произошло. Поэтому специалисты выдвигают другое шокирующее предположение. Планета Земля действительно излучает некие сигналы, но направлены они в космос, а звуки, которые мы слышим, всего лишь отголоски этих вибраций. А вот так Солнце, Меркурий, Венеру и даже Юпитер с Сатурном. Создается впечатление, что звезды и планеты обмениваются сообщениями.
Например, в марте 2019 года ученые были изумлены тем, что одна из мертвых нейтронных звезд с сильнейшим магнитным полем снова начала испускать радиоволны после долгих 10 лет молчания. Что заставило ее опять выйти в эфир? И кому предназначался этот сигнал? Подобные события все чаще наводят ученых на мысль о том, что крупные небесные тела представляют собой особую форму жизни. Просто люди не могут этого осознать, поскольку стали мыслить стереотипами. Жизнь в нашем понимании может быть только биологической и похожей на нас. В середине 20 века возникла шокирующая гипотеза о том, что планета Земля – живой организм. Ученые обнаружили, что камни и минералы, составляющие основу планеты, могут делиться, расти, подобно клеткам в тканях. Ученые давно обратили внимание, что некоторые скалы в разрезе составляют фрактальные структуры, свойственные всему живому на Земле. На современных картах исследователи то и дело обнаруживают аномалии морского и океанского дна. Количество подводных артефактов на фотографиях со спутников возрастает с каждым днем. Это параллельные линии, похожие на дорогу или канал, или выступы правильных геометрических очертаний, которые выглядят как крепость или другое строение. Эксперты говорят, что на дне океанов лежат города и дороги, построенные древними могущественными цивилизациями, и скоро они снова окажутся на поверхности. Но самый большой интерес ученых вызвали пирамиды, лежащие глубоко в океане. Несмотря на глубину, изображение довольно четко демонстрирует нам характерную геометрию пирамид, видны их грани. Это видео снимали у побережья Флориды, но известно еще не менее 10 похожих артефактов по всему миру. По словам ученых, это может служить доказательством, что история возведения пирамид древнее, чем мы думали. Их авторами могут оказаться цивилизации, существовавшие раньше, чем шумеры, египтяне или ацтеки. Эксперты выдвинули еще одну шокирующую гипотезу. Пирамиды могли быть построены не землянами, ведь эти сооружения не только покрывают сетью всю планету, их находят на соседних планетах. Вот изображение пирамидальных форм на Марсе. А это пирамида с Луны. Ее сходство с земными очевидно. Вершина горы, напоминающая пирамиду, есть и на фото, сделанных зондами НАСА на карликовой планете Церери. Почему эти строения так распространены в Солнечной системе? Эксперты предполагают, что пирамиды — это нечто вроде навигационных устройств, маяков или ориентиров. Можно говорить о том, что пирамиды являются и своего рода неземными маяками. Определенная резонансная частота пирамид, например, на Земле или на Луне или на Марсе, может генерировать определенные вибрации эфирные, или, как их называли в древности, астральные, или эфирные, или сейчас нейтринные вибрации. Если пирамиды — это космические маяки, то, может быть, они до сих пор выполняют свои функции. Значит ли это, что поблизости от Земли пролегают трассы космического сообщения? И чем это угрожает человечеству?